Hi, today I'm reading the exuberant Robert's aria from Iolanta by Tchaikovsky. First I'm reading slowly and then I read quickly, so if you're ready, let's begin. Кто может сравниться с Матильдой моей, сверкающей искрами черных очей? Как на небе звезды осенних ночей. Все страстною негой в ней дивно полно, в ней все опьяняет, в ней все опьяняет и жжет, как вино. Она только взглянет, как молнией ранит, и пламень любви зардеет в крови. Она засмеется, иль песней зальется, и жемчугов ряд лицо осветят, а страсти кипучей и бурной, и жгучей глаза говорят и к блаженству манят, к блаженству лабзаний, безумных желаний, к пожатиям нежным руки белоснежной, к забвению горя и к счастью без мер, без конца и границ. Кто может сравниться с Матильдой моей, сверкающей искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей? Все страстною негой в ней дивно полно, в ней все опьяняет, в ней все опьяняет и жжет, как вино. Now I will read it quickly. Кто может сравниться с Матильдой моей, сверкающей искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей? Все страстную негой в ней дивно полно, в ней все опьяняет, в ней все опьяняет и жжет, как вино. Она только взглянет, как молнией ранит, и пламень любви зардеет в крови. Она засмеется, иль песней зальется, и жемчугов ряд лицо осветят. А страсти кипучей и бурной, и жгучей глаза говорят и к блаженству манят. К блаженству лабзаний, безумных желаний, к пожатиям нежным руки белоснежной, к забвению горя и к счастью без мер, без конца и границ. Кто может сравниться с Матильдой моей, сверкающий искрами черных очей, как на небе звезды осенних ночей? Все страстную негой в ней дивно полно, в ней все опьяняет, в ней все опьяняет и жжет, как вино, и жжет, как вино. A really small comment. You are supposed to say жжет, как вино. But nowadays no one talks like this. So, I prefer saying жжет, like everybody else, and I advise you do the same. So, let's say жжет, как вино. That's it for today. If you have any questions, if you want me to read an aria or a classical song, please leave a comment, and I will do it for you. That's all for today. See you next time. Bye-bye. A small comment. A very small comment.